я считаю некорректным это опять же предъявлять претензии депутатам и всем остальным что вот вы савченко освободили а других не освободили мы всегда должны понимать что для россии пленные которые они берут это не пленные это заложники и россия ведет себя по бандитски у них нет никаких ограничений у нас есть ограничения мы должны действовать по каким то правилам будет ли продолжение у этой истории или все спустят на тормозах как обычно у нас любят давайте говорить что обыск проводился у неформального казначея Саакашвили, который ведет все его денежные дела. Не только по консульству, но и по фонду блага Одессы, по которому очень много вопросов и так далее. Что касается самого Саакашвили, его приглашали в качестве менеджера, который будет делать работу. Работы нет. Одесса занимает 18 место в рейтинге, это при том, что куча денег там проходит, 18 место в рейтинге регионов. При этом большинство губернаторов, которые сейчас а, а, тянут области, прифронтовую такую же область, Харьковскую, Днепропетровскую и так далее, мы вообще не слышим, многие даже не знают их имен. А, а Трескотни вокруг Саакашвили очень много. А, понятно, что Саакашвили приехал сюда не губернаторством заниматься, а делал свою политическую карьеру. Это все хорошо, отлично. А почему началось? А очень просто. А пока он критиковал и сносил Яценюка, ему все прощалось и смотрелось сквозь глаза. Да, То, что, что Сакварелит ездит в Италию, куртку покупает по пять тысяч долларов, у него появляется а, джип и все остальное. И все остальное тоже прощалось. А как только закончилось дело, снесен Яценюк, да, фактически посажен другой премьер-министр. Не забывайте, что это все началось, особенно после интервью, которое дал Саакашвили в Гардине, где он просто по облил, извините меня, Гройсмана, тут уже по-другому нельзя. Потом он 10 раз говорил, что журналист его не так понял. Журналист сказал, все правильно, я понял, и все у меня записано. Ну, это некрасиво вообще. Как бы себя так вести, тем более, что тебя приглашали, если ты с успешным, был успешным руководителем, так покажи, какой ты успешный руководитель. Карт-бланш был дан. Это четко я по своим источникам знал, как только вот ну покажи пожалуйста покажи что нужно а делать спасибо старая, старая украинская история. Все начинают заниматься политикой, никто не, хочет заниматься делами, идет в парламент и говорит, как он будет менять страну. Ну, старая, это мы уже проходили, извините, пожалуйста. Потребно понимать, чтобы все понимали, реформа потребна в любом случае, нужна, потому что що независимый суд є це наріжним каменем державності, це наріжен камень инвестиционной привабливості, это наріжен камень э, э, Стабільних прав власності в країні. економіка не зростає, поки немає стабільних прав власності. Незалежний суд це може забезпечити, але я на жаль, я теж подивився цю реформу. У мене склалося тільки одне враження: це просто концентрація корупційних потоків в одному місці. Вибачте, будь ласка, я не бачу, я не бачу, як це комплексно вирішується питання, як у нас. Знов таки я не вважаю, що зарплата 20 тисяч гривень для судді це нормально, Вибачте, будь ласка, вона вище потрібна буде. Але а з іншого боку, й, й, але на а рівні а на 2-3 тисячі доларів, вибачте, не будь слух, ласка, назвати, ні, виси, а, зарплата, а з іншого боку, покарання з іншого боку. Покарання це працювати не буде, тому що в наших умовах, навіть скільки б пчиновники додали, якщо не буде покарання, нічого відбуватися не буде, і вимота. Я прикладу, для прикладу, у нас створено красиве НАБУ, так там зарплати гарні і так далі. Справ немає. Генеральна прокуратура не розслідує справу, тому що слідчі говорять, у нас маленькі зарплати, нехай вони розслідують, а ці нічого не роблять, тому що і вони не вміють і не хочуть.